Як створити для свого улюбленцю гарні умови, розпитаємо власницю розплідника орієнтальних кішок, кандидата біологічних наук Милославу Слободян. Доброго ранку. Доброго ранку. З ким ви прийшли? Як звати вашого? Да, я прийшла не одна. Я прийшла з котиком, котрого звати Емір Це орієнтальний котик, красний мраморний орієнтальний Ну, взагалі домашні тварини, дуже красивий кіт. Я думаю, що вони в безпеці, в принципі, їх і машина не зіб'є, і да. собаки не покусать. А які можуть виникнути вдома небезпеки? Дома закрывание двери должно быть очень осторожным. Mm -hmm. У меня уже выработалась особая шаркающая походка, потому что когда котята бегают под ногами, то надо быть очень внимательным. А они текают, а? да? Они не в том-то и дело, что они не прячутся. У них абсолютно чувство опасности не существует. Угу. Кот стремится, кошка, кот стремится обязательно сунуть свой нос куда-нибудь. И когда вы закрываете дверь, вы должны смотреть. Кроме того, прыгание с мебели тоже может быть опасным. Угу. Вот. Они все равно будут прыгать, но надо быть внимательным. У меня был случай, когда я нагнулась, кошка хотела прыгнуть со шкафа в кресло, я не видела, она была сзади меня, я встала, кошка упала на пол и поломала ножку. Угу. А, добре, есть... какие тогда потребны условия, чтобы э, сделать дома такие, чтобы выхованцам было хорошо, если, например, кто-то хочет завести кота? Ну, э, я всегда говорю, что первое условие ухода за кошка – это любовь к ней. А отсюда вытекает все остальное. Надо ее любить и уважать ее как индивидуальность, как личность. Э, конечно, кошка будет большинство времени проводить возле хозяина. Это безусловно. И в то же время должно быть местечко, где кошка может спрятаться. Так же, как человек, которому иногда хочется уединиться, ему не всегда хочется, чтобы ну, быть на глазах. Че, обовязково купувати какие-то специальные будиночки? Адже не все коты там сидят, на все их Она не, он не будет там сидеть, но если ей захочется уединиться, она пойдет туда. Добре, а скільки э, в середньому бути, на яку суму розраховувати, до чого бути готовими тим, хто хоче от, дійсно собі улюбленця, виховувати, годувати добре? На яку суму розчитувати, це індивідуально договорюватися з хазяїном. А потім от скільки витрачати в принципі доведеться на їжу? На одно животне тратиться не дуже багато. Ну, достаточно зайти в зоомагазин і посмотрети, скільки стоїть Вот, Оскільки я закупаю оптом, мені трудно сказати. Потребно будет делать это щепление. Обязательно. Когда? Значит, котенок котенок э, в детском возрасте, где-то примерно в среднем, начиная с трех месяцев или, может, чуть-чуть раньше, э, вакцинируется от вирусной инфекции. И э, затем через три недели идет ревакцинация от вирусной же инфекции плюс бешенство. Mm -hmm. И где-то после смены зубов еще идет ревакцинация. Вот, а потом раз в году. А дорослых кишек, если им в детстве а, не делали еще? Раз я, в году можно? обязательно нужно. Вот, очень возникает вопрос про то, чи каструвать, чи делать стерилизацию коту. И когда это лучше делать? Да, это очень важный вопрос. Дело в том, что э, содержать дома животное, которое не участвует в разведении, которое не имеет возможности вязать кошек, Такого кота обязательно нужно кастрировать, иначе это называется мучить животные. У него есть физиологическая потребность, и мы его лишаем этой потребности. Кастрировать лучше всего где-то начиная с 8 месяцев угу. и до года, когда полностью кот физически сформирован, вот, когда иммунная система э, сформирована, но когда еще нет э, явных сексуальных проявлений. И если вы в таком возрасте кота кастрировали, у него остается детский характер, у вас будет котеночек на всю жизнь. Если вы будете продолжать с ним играть, если он будет вести подвижный образ жизни, он у вас и не, не располнеет. Конечно, надо следить за весом. А рызок какие-то может быть после операции? Минимальный. Минимальный. Очень редко. Осложнения после такой операции очень редкие. Это не тяжелая операция. Но, кажут, что у кишки может развинуться роз, диабет. Как он проявляется? Диабет может развинуться и не у кошки. Чаще всего диабет у кошки возникает э, как наследственное заболевание угу. или от неправильного кормления. Вырывается Эмир. Ну, эмир он боится. <laughs> он давно не выходил в свет. Он давно сделал выставочную карьеру. Ему немножечко страшновато. Поэтому... Простил а, его немножко. Можливо, он хочет сейчас побути на одинце, да, как вы сказали? Да, вот сейчас ему бы хотелось спрятаться. Вообще он очень общительный, когда приходят домой люди, он старается ласкаться, к ним общаться и все. Ну, здесь немножко стушевался, давно не выходил в свет. Скажите, а вот взагалі самому можно вылековать кота без лекаря? Чи можно это делать? Я не рекомендую, потому что... Э... Тонкі речі, і е, обов'язково проконсультуватися uh -huh. з От порадьте, чим краще годувати? От ви, наприклад, і міра чим годуєте? Е, я міра кормлю сухим кормом. А вообще это зависит от породы, например? Но э, если вы кормите профессиональными кормами, то там обязательно есть э, корма, э, рассчитанная и на разные породы, угу. и на разный возраст, и на разное физиологическое состояние. То есть для беременной кошки, для кормящей угу. кошки, для котеночка, для британских кошек, э, для ориентальных кошек и так далее и тому подобное. Я Потому что так... есть свои физиологические ага. особенности. Так ну, так даже с кормят таким кормом, чтобы шерсть не росла. А персидских кошек кормят таким кормом, чтобы была роскошная шерсть. Как вы ставитеся до того, чтобы годовать домашнюю еже кота? Я не против, но если кот племенной, значит, он должен, как говорится иметь нормальную воспроизводительную функцию, uh -huh. поэтому корм должен быть полностью сбалансированным. Вот сухой корм полностью сбалансированным. Вы никогда сами не подберете так меню чтобы полностью э, требования удовлетворить э, mm -hmm. в микроэлементах, витаминах и так далее и тому подобное. Э, институты с мировым именем работают над этим. И там тщательно все выверяется, проверяется и так mm -hmm. далее. А я знаю, что богатокутив любят рыбу. Как вы ставитесь? А, Правда, отрицательно. Правда, что э, Мы любим тортики, но тем не менее мы не питаемся тортиками. Почему рыба. рыба поэтому рыба, это должно быть как деликатес. Uh -huh. Потому что в рыбе очень много соли, высокое содержание солей, uh -huh. а организм кошки, она пустынного происхождения, он еще не полностью адаптировался к эволюции, медленно проходит к тому образу жизни, который он ведет и в организме кошки, э, то есть кошка склонна к накоплению солей. Отсюда вот опасность мочекаменной болезни, в особенности у котов. Я знаю, что деяки коты на ведь кавуны едят. Да, чем, и дыни, и пусть, значит, им что-то нужно. А Они можно же в давать, природе. Да? Немножко. Сердце же не камень, если просить немножко. Главное, чтобы она питалась тем, чем нужно. Ага. А если там кусочек чего-то бросить, не страшно. Не страшно. Лишь бы оно не было ни соленое, ни острое. Рыбу только в вареном виде. Только в вареном. Сырую рыбу давать нельзя, там может, а мясо? может быть что мясо, бывает. можно сырую отдавать, но мы рекомендуем только говядину, при том красную говядину. Угу. Это и для человека белая говядина. Не бритва. можно курку, да. Курицу вареную. Варенную. Курицу вареную, вот куриную грудочку, филе, пожалуйста. Угу. Э оно уже не вываривается. Вы вот сколько положили в кастрюльку, сколько и вытащили этой грудочки. Ага. Это диетическое питание. Вот. И если даже кошка кушает сухой корм, ей не помешает. А сырое мясо при притом обязательно, чтобы она с недельку выморозилась в морозильнике. Ага. Скажите, а вот додатково витамины, какие-то Кошка питается хорошим сухим кормом профессиональным. Никакие витаминные добавки не нужны. Только в случае, если возникает какая-то патология, и если врач приписал, сказал, там, что вот не хватает такого-то витамина и так далее. И тому Еще так. в магазинах трава продается такая ну, для ну, крова. Кровати. это хорошо, да. Насколько да, часто да. Треба давать кутам? Ну, в принципе, траву он может кушать, лишь бы это было не после еды. Потому что траву в основном кошка... Э Употребляют для очистки желудка и кишечника, uh -huh. и если она после еды. Пощипает травки, то он может вырвать просто вместе а. с пищей. Она, она же для этого ее и кушает. До речи, вот этот рефлекс, насколько это Не очищают желудок. Кошка обязательно вырывает. Это из того, что она шерсть, может, там... и шерсти да? она наглатывается, и мало ли что. Это нормальное физиологическое явление. Если только кошка начинает рвать после еды, там, сразу или что, угу. и когда это уже переходит определенные рамки, надо обратиться к врачу. Чем может в домашней кишке завестися блохином? Как с этим бороться? Очень бородися. просто могут. Они берутся, личинки заползают. Вы с обувью можете личинки mm -hmm. принести. Вот Бывали годы такие, как говорится, блошины, у нас еще не было средств. А сейчас есть против противокричевые средства, профессиональные, они очень эффективны. И как коты взагали с детьми ладят? Чем можно заводить кота, если есть маленькая детенка, грудная? Знаете, очень многие, вот э, моя коллега младшая, так сказать, дочерний питомник, она э, купила у меня котеночка, кошечку, э, когда дети были еще грудные. И эти дети росли вместе с кошками. Это угу. такой тандем. Во-первых, очень хорошо, у нее тоже питомник ее кошки не боятся детей, потому что мои боятся, мы ну, никогда не видели детей. Вот. Ну и ребенок, он воспитывается. Но он же, любовь, он да, понимает, может? да, что есть еще слабее его, есть младше его, меньше его, которое нуждается в его защите. Это хорошее воспитание для детей. А тем более, что от кошки мало чем можно заразиться, в принципе. И на самкинець коротко. Как починать ранок кота? А, как начинается? Начинається утро З чого? Умивається чи їсть відразу? Ну, знаєте, трудно сказати. А по-моєму, у них утром у моїх начинається утро, не мене начинають умивати. Ага, а потім вже а себе. А потім вже ну... себе. Ваша любов повертаєшні прілюбові від еміра і інших улюбленців. Я бажаю, щоб ця любов була взаємною завжди. Вітаю вас зі святом. Доброго вам ранку, спасіба. Нагадаю, ми спілкувалися з Милославою Слободян. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.